У Києві відбулася презентація українського представництва ВКонтакте. Подія зібрала чимало користувачів соцмережі, зокрема зіркових юзерів. В рамках вечерки своими выступами порадовали гурты, армия, Реал, «Риал-одио», фильмы, та Валентин «Стрикало». Мы же встретились с ними, а бы про этой проплетки и особенности старинки вконтакте. Два года назад было написано что-то типа Лена беременна от Бориса Апреля. Нет, вы что? Если бы. Почему не он, я, а кто это? Я встречаюсь с Еленой Военгой и дружу со Стасом Михайловым, ну что мы с ним лучшие друзья и. Со школы еще. У нас есть меточка, по которой вы можете нас найти сто 100% фото из нашего имени. А как сделать эту меточку? Ну, нужно быть солистками группы Армия. Надо быть, да. <реклама> Когда я решил посмотреть, сколько у меня клонов, я нашел один из первых. Это Владимир Дантес. И на фотографии аватар... половой. Выговорил из первых. Один из первых. Мужской половой орган. После разговора про аватары клонов Владимира Дантеса, мы не могли не поднять одну тему. Річ у тім, що до появи соцмереж найпопулярнішими в інтернеті були дещо інші ресурси. Рарнушне ре, ре, сайтиво інфорну сайти По -ін сайтами інтересуються більше мужська часть населення. Всяка грязь, порнографія, такі дьорті моменти. Это вы и так вот от жизни. Я помню, на самом деле, даже как-то мой папа сидел, что-то делал там на компьютере по работе. Я захожу, и у него, видимо, спамом высветился этот сайт. И папа как-то так, а папа, ну, то есть, только научился пользоваться компьютером, он как-то крестиком, давай выключать. Я говорю, пап, все понятно. Он, да нет, я даже не заходил, ну, короче. На самом деле, чего тут стыдиться? Я считаю, что, в принципе, ну, не знаю, вот, ну, нормальные парни, бывает, все нормальные парни даже должны, должны посещать э, там порно страниц. Это нормально смотри просто, как все происходит, можно даже учиться. На самом деле, это почему-то всегда попадает как спам, и так обидно. Да, да, да. Ты, в принципе, не хочешь заходить на этот сайт, но иногда тебя так увлекает, ты думаешь, ну, интересно, ну, пока будет ну, так тоже. Ну, посмотри, закрой окошко и живи дальше. Мы хотим порнуху посмотреть, мы включаем наши клипы, но, знаете, ничем не отличного. В социальных сетях дофига порнухи. Не будем показывать пальцем, в каких.